Hello, ребята. Смотрите, как повезло. Рыжий кот в самом начале съемок. Майкун с кухни вылез. Прикол. Hello, ребята. В этот раз сказал только одно английское слово. В прошлый раз сказал два, и были плохие комментарии. Что, с праздником всех, а мы погнали дальше. Такая маленькая машина проезжала, а так громко музыка играет на нее. Вот, друзья, открыли это самое, в общем, открыли два здания административных. А пожар там был дальше, в этих якобы жилых, их еще не открыли. Так что мы сейчас проедем аккуратненько так. О, да тут фиг пройдешь, фиг проедешь. Там якобы, вот видите, внизу магазины будут или холл. Так, ветерок есть, конечно. Вот, а здание полицейского комиссариата, вот сейчас его вот лесами обложили под гостиницу. Что-то я там читал, вот, друзья, точно не помню, но в Клайпеде вроде 2 или 3 Порша или своровали, или обокрали, или попортили. Такая беда. Есть такая песня у нас отбракованная в 2 вариантах. Музыка ничего, кстати, стала получаться более-менее Lithuanian style, такие песни делать. От местных творений, которые сделаны с генератором. Есть такой генератор рифмы. Вот его часто используют для написания таких туповатых стихов на песню. Дилек, конечно, может покруче сделать, но сам. То, что он, если сделает, так вообще ерунда будет. Так. Пасхальное яйцо есть на малу. Вот я, друзья, про эту мелодию, в общем. А вот он как раз он. Подаванок ман бимбала. Ну, я так ради теста делал, и там даже текст не мой. Но сама песня прикольная такая. В 2 вариантах. Я, пожалуй, ее сюда, так сказать, засуну. Вот эту музыку, мелодию. Так, эти вот, которые песни на шортах у меня на вот этом музыкальном канале, это не настоящие песни, это адаптированные под шорт. Они всегда укорочены. Аранжировки в них другие такие, немножко попроще. В некоторых текста поменьше, потому что оригинальные песни у меня где-то около 5 минут. Они в шорты не влазят. А в обычные видео сувать, это нужно еще что-то, какое-то видео делать. Тут это тоже как-то затратно с каналом 29 подписчиков. И так уже 120 видео за месяц. Вот. Ну что, погнали песенку слушать. Blemba, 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 blemba,
А, извиняюсь, перебью. Так вкусно сирень пахнет. Сиренью и вообще этими все медоносами всеми. Вот. Я пока еду по улице Заинверно. Кстати, все эта песня литовская, в общем, такой был припев. Тупо пасоку, ман пасока. И, короче, все. Интеллект такой на трубоне. Что такое? Нужно петь. Тупо, я уже не помню. Пасакок, ман пасака. Вот так вот. Ударение ставил, делил. Ну ни в какую. А как оказалось в конце, нужно было просто мелодию заменить. Потому что ему пофиг на эти ударения. Он, чтобы в ноты попасть, чтобы так-то, он будет даже на русском языке. Он меняет ударение. Даже если вы задали такое же самое, ну как и надо, он сам его поменяет нафиг. Даже бывает два слова, одни и те же, он в одном ударение поменял, в другом нет. Ну, в общем-то, там много, в общем, таких нюансов в этой программе. Кстати, здесь я проехал, вот здесь, короче, будет менять это самое, все сносить. Вот это вот. Ну, короче, ну, в общем, знаете. И будет строить торговый центр. А еще у нас там в Клайпеде на что-то там отложили деньги, чтобы построить торговый центр, конечно же, вместо завода. Ну, в принципе, это эти самые свободные места рабочие. Что-то я пацанчика не понял, нажал. Это он нажал, а сам пошел на красный. Или это он не нажал. Сам нажал. Я не могу ждать столько. Это очень нецелесообразно такое делать. Вот. Пустая улица. Я нажал. Пацанчик нажал. А по итогу все равно красный свет горит. Так. Здесь, когда последний крайний раз снимал, здесь не было этой плитки. Там матрас никто не выкидывал, но я уже проехал. Стулья тоже никто не выкидывал. Вот, и здесь не было плитка. А тот дом не был реновирован. Сейчас подъеду. То есть это я вам показываю новости, так сказать. Вот, пожалуйста, 28-й дом. Януаня. Вот, и здесь так вот все чинно, благородно. Вот, видите. Так я вот, вам скажу, что есть что снимать, но эти мои видео, они расцениваются как спам, потому что одно и то же. Езжу куда-то, место одно и то же. И это всем уже, так сказать, ну, как сказать, надоело. А вот, допустим, если бы я сейчас поехал бы в Вильнюс, там, Каунас, то же самое бы, болтал бы, там ездил, вот это бы были большие просмотры. Такой YouTube, ага, он Клайпеда не спамит. Ой, я назвал его. Ой.
Вот еще рыжий кот. Тут их много, он с ошейником. И сразу такой в никуда ушел. Когда снимал в прошлом году, тоже котов много было. А, кстати, я там проехал, один прикол покажу. Там такую школу, такую спортзал полуубитый я тоже снимал. И смотрю, что его так как-то оперативно, его так, в общем, заделали. Это, кто не помнит, это Бонник. Но где были шмотки? Это его другая сторона. Так, а где? Здесь можно проехать. А вообще, друзья, я собрался в Палангу, хотя уже 4 часа, я думаю, может, доеду. Тормоза смазать надо. Вот это место я вам показывал где-то год назад. Вот здесь. Даже кот там лазил. Вот, и здесь смотрю, что-то новое сделали. Вообще, в Лепиде офигительно все делают. Смотрите, друзья! Вообще, так быстро реновировали. Я тут его снимал. Это же бывший спортзал, это школа. Он такой разрушенный был вообще в никуда. Смотрите, сейчас его вообще новое здание сделали. Что, погнали к стадиону. Где-то полпути. Ману перменибя. Короче, полпути я ехал. Вообще аккумулятор не ставил. Он в рюкзаке был, потому что он тяжелый. Как на обычном велике, короче, проехал. Потом смотрю, как так не доеду я так до Паланги. Поставил аккумулятор. Использую его как помощника. То есть я сам кручу педали иногда. Он помогает, чтобы мне было легко. Это очень хороший вариант. Сзади двойка едет. Вот, друзья, смотрите, рандомно заворачиваю, да. Вот это место, вот я здесь никогда не был. Никогда не снимал. Никогда не заезжал. Я специально решил просто автобус пропустить. Здесь даже зеленая зона паркинга. Чату GPT сказал, что у меня 2 камеры. Он говорит, это вот название фирмы. Лучше видео не говори и теги не пиши. Он говорит, что это одна из тех фирм, которая может и жалобу подать, могут и видео прикрыть. Кстати, друзья, посмотрите, как здесь красиво. Старинные скамейки. Собакам какать нельзя. Какие-то бочки. О. Он говорит, молодец, говорит, 2 камеры. Я говорю, нету аналогов, нету с такими функциями, и чтобы не стоило 5000 евро. Потому что, говорю, ну да, говорит, ну в смысле пишет, эти вот смартфоны вообще не рассматриваются, потому что ну, они на любителя. Я говорю, я на одном канале снимаю смартфоном без стабилизатора. Я говорю, я же не любитель. Ну и начал объяснять, почему камера удобнее. В общем, да, телефон тяжелый, неудобно держать, руки устают. Снимать это вот главное. Вот. Сейчас камера вообще на поводке висит. Не чувствуется.
вторым снимаю сейчас. До Паланги доеду, буду третьим снимать. Ну, в общем, друзья, можно, конечно, тут сократить, где-то тут выехать на железнодорогу, там угол сократить и в Мирнраге быть. Но мы не будем так делать. Проедем через парк. Кстати, тут, где открытый стадион второй, там есть развалины от проклятый склероз. Не то крепости немецкой, не то каких-то оборонительных этих самых рубежей. И, в общем, это так-то ее там и оставили. А прикопали немного, когда строили стадион. И все. Ну, раньше, в 97 году. На Атлантас мы ходили. Были болельщиками. У нас было свой сектор был Е. Там в конце. Это еще милиция там. Это так нас особо не шмонала. Но у нас была вся атрибутика уже. Как вот сейчас вот было, так у нас вот еще при СССР уже такое было у нас. Вот. И потом мы, когда Атлантас, когда выиграл, то мы, фанаты, шли толпой. В общем, по центральным улицам города. Ради такого случая перекрывали движение. И мы, как демонстрация в сопровождении милиции, мы шли. Флаги какие, не помню, но Атлантаса. Я уже забыл, как здесь проезжать. Ладно, по старому маршруту проеду. Кстати, это тоже ничего не снимал, это здание. Но вообще, тут ездил. Он двойка отдыхает, конечная. В прошлом году я снимал, здесь эти драги были. Этой машины, которые эмблема такая у нее. Бело-синяя. О, этот интеллект. Не говори название, не пиши видео название. Там прилетит, найдут, короче, там тебе это видео не будут рекомендовать, будут бояться. Я заметил, что всю техническую документацию, если она где-нибудь в интернете оказывается в свободном доступе, ее находят, ну, эти немцы. И все. Уничтожают. То есть только у них должна быть документация. А новые машины вообще очень сложно там уже самому кодировать, лазить в блоки. И проводка у них потоньше сделана, потому что блоки все электронные, они все умные. Все равно по оптической шине там все сообщаются и могут такие провода не делать. Если провод поставить от новой машины, ну, в старую, то может проводка загореться, потому что сечение проводов тоньше и нету такой, ну, в общем, ну, вы поняли. Ну, я отвлекся от темы. Вот интересный факт. Здесь знак стоит: машинам въезд запрещен. Как это так? Кристия КМЛ. Как так? Это же гаражи. Или это для чужаков запрещен? У нас тоже бывает, во дворы знак вешают, соседи скидываются, допустим, знак купить. А въезд запрещен. И все. Чужак заедет, допустим, во время праздника. Можно смело звонить или саму фотографировать. 15 евро был штраф, если чужак заедет во двор. В общем, вот здесь тоже оборона Мемеля была. Чего здесь только не было.
Там, где сейчас стадион, там кладбище немецкое было. А дорогу не помню. Так, в такой куртке осенней, друзья. Но жарко. Хотя я не особо и тружусь тут. Езжу. В общем, некоторые замечают вот там, а там вот, в общем, другие, там, в общем, короче, зрители некоторые читают надписи на одежде. Ой, там круто, там они в такой-то куртке были, в такой-то майке, в общем. А ты тут вот что, говорю, я что рекламирую, что ли, одежду какую-нибудь? У меня military style свой. Вот как сейчас, допустим, даже рюкзак такой. Никогда никаких названий на одежде. Зато, говорю, вы не то смотрите, вы посмотрите, какие у меня камеры, на чем я езжу, на чем летаю, какой программой делаю монтаж видео. И у вас эти вопросы, как ты одет, они даже в голову не придут. Знаете, как вообще отличить людей, которые показывают, что у них много денег, и у людей, у которых действительно много денег? Потому что вторые будут выглядеть простовато и не будут одеваться там по последней моде, потому что это лишняя трата денег. Это Алина у меня, если знает, что будет сниматься, так может подготавливаться. Мне пофиг. Одел, что компактно и удобно, и все, и в путь. То, что я сейчас говорил, это такое как имидж-мейкерство называется. В общем, помогаю зрителям сформировать нужное мнение. Ну, допустим, обо мне. Вот. Такая лесная дорожка, тут местные ходят, собак прогуливают. Вот. И я сейчас еду к молу, вам хочу показать финального босса, который в прошлом году снимал, и видео набрало 6000. Главное, креативность видео. Это ценится, это самое.